Здравствуйте, мои дорогие подписчики. Сегодня опять выскочил на рыбалку. Опять один, так получается. В основном один рыбачу. Были дожди тут 2 дня. Погодка была, так себе не выходил. Но сегодня как раз хочу после дождей посмотреть, что будет. Вот, значит, у нас водичка немножко поднялась. Ну, естественно, напиталась кислородом. Поэтому я думаю, что сегодня что-то должно быть. Окунек точно, бычки точно. Там посмотрим, может что-то еще будет. Ну так, начну собирать снасти. Попробую просто ступеньки провести короткой на один оборот катушки. Вот. Так, кого-то... окунек маленький сбежал. Ну вот попробуем сейчас еще разок короткой ступенькой. О, есть. Да, простая короткая ступенька работает. Закрепим. Успех. О, есть. Ну, мелкий. Да, они тут под бордюром стоят. Уже окунек начинает оживляться. То вообще его тут практически не было. Есть. Понятно все. Угу. Отцепился. Чок. Так, поставлю 2,2 грамма джиголовку. Посмотрим. Окунярики будут крупные. Совсем капец. Маленький.
Буду заканчивать рыбалку. Всем удачи, до следующего раза.